Храп– это то, что напрягает окружающих, а также мешает самому храпящему. Каким образом? Храпящий человек недополучает кислород к своему головному мозгу в результате перекрытия обструкции дыхательных путей. Да, это перекрытие временное, и эту вибрацию создает надгортанник, либо запавший язык. Мы сегодня рассмотрим версию храпа, когда человек спит на спине, и у него при дыхании через нос возникает этот храп. Обратите внимание на подъязычную кость, ее соединение с шиловидным отростком, соединение с грудиной, а также натяжение к плечу. Если у человека напряжены плечи, он носит сумку на одном плече, постоянно чувствует скованность ограничений, ему тяжело глотать, у него формируется визуально второй подбородок, это все показывает на то, что у человека нарушен баланс мышц, стабилизирующих голову, гортань. И из-за этого возникает храп. Что делать? Смотрите в описании, повторяйте движение видео. С вами был реабилитолог Виктор Шевченко. Будьте здоровы!